Мощный фен с 7 насадками, с которым можно сделать укладку на любые волосы. Также идет в чехле с набором из 2 расчесок. Фен с 3 уровнями мощности и 3 температурами нагрева. Это насадка-диффузор, она подойдет для кудрей. Есть насадка для непослушных и пушистых волос, которая приглаживает их при сушке. Насадка для бережной сушки равномерно распределяет поток воздуха. А это насадки направленного потока для укладки на брашинг. И в наборе идут и 2 насадки для стайлинга, с которыми можно легко сделать локоны. Насадок 2, потому что каждый завивает волосы в свою сторону. Волосы притягиваются к насадке и легко формируются упругие локоны.